как мы говорим. В свое время на выставке НИПИМ в Каннах подходит ко мне тогда еще президент Татарстана Миниханов. Говорит: Владимир, на правах самокритики расчискать? Я говорю: ну, конечно. Говорит: Хакамаду не зови, очень голос противный. Ну, я не понял, почему здесь самокритика была, ну, в общем. Притом я говорил Ире: Ира, вот твоя политическая карьера пострадала только из одного. Умная, интересная внешность, яркая. Но когда ты нервничаешь, у тебя голос улетает наверх. И появляется тембральная окраска, которой верить невозможно. То есть хочется сразу либо стакан налить, либо кляп засунуть. То есть одно из двух. Но вот когда вот уходит наверх, не веришь.